Гроза началась! Выключайте свои компьютеры! Живо! Вот как всегда, лишь бы я в компьютер не играл. Ты что в телефоне сидишь? Выключай! Зачем? Он связь ловит! Ты что хочешь, чтобы он молнию притянул? А ну вырубай! Семья дебилов! Говоришь им, вырубай! А они в своих телефонах сидят! Закрывай окна, сейчас шаровая молния залетит! Так, вроде все. А ты куда пошел? Мне что еще, в туалет надо отпрашиваться? Цепочку сними.